Мунфоги — это вот то, ради чего, по крайней мере, я сегодня хотел бы этот турнир посмотреть. Так, Fortitude Focus стартанули, кстати. На Turtle Rock причем. А где игры-то? Алло. Давайте к Теду зайдем тогда. Потому что здесь меня кикнет, скорее всего. Ну, переключится. Хотя я залогинен. Да что ж такое? Что происходит вообще, интересно? Сейчас, секунду. Послушайте инфи пока. Так, друзья, пришла поверка счетчика, поэтому вы сами на инфе смотрите пока. Потом расскажете.
对，我的皮肤现在在经典版也可以用，但是比较少，没有重置版那么多。 福克斯直接开74了，练就对了。现在兽族的练级效率特别高，反正下面有眼睛的，不怕被抓。哎，这个福特曼下的不敢练了，这福特曼。啊，你要不要这么怂啊？下的兽族不敢练了，就人族这波练疯狂，哎呦，这波好赚。这波一个福特曼太赚了，这步兵死得其所了呀。 双方对发育，福克斯这一盘的练级路线分矿练得很慢的，开矿也慢。可以单练MK。56，哎呦，他这玩打到现在，浪漫有点优势了，兽族的分矿太慢。而且牛头的经验值还没 MK 高。 到时候这里继续练74，那他的分矿应该是开在自家的74那了。那就下一个点练拿。弗莱，不是弗莱，福克斯怎么还在练74啊？他不练分矿的吗？就练，他就开着呗，他只能。他就开在这里啊。开在这里也太难守了吧。 你正面打得过不就不用守了吗？这个是吉安娜的皮肤，我下面还有人族的比赛吧？下面没有人族的比赛，我就不用改个倍数了。不知道 UD 跟暗夜有没有皮肤？有3级了。好啦，直接丢分矿。锻炼人族钻的，锻炼人族钻。炸了。 因为人族后期有破，浪漫的宝有点差呀，打了一个米六，打了个棒棒糖。这里要打吗？我感觉这波兽族的宝物也不是很好，但兽族抢到了群补，这个群补很关键。我感觉漫皇这波不好打的，打这个牛也不算。别人有无敌群补的，顶了吼叫的，直接区掉了，区的速度很快。牛头，牛头要不要无敌左锤？没有左出来，直接顶了无敌。 加速了，加速上了，踩，踩到了两个，结果才，牛站不住了。MK 其实也站不住了，回合了呀。但是点一个偷狼，我觉得人族的回合也没有到，抽了一下，你有偷狼棒，我也有。那还可以，最终浪漫一点都没亏。没亏，那个偷狼棒不会卖掉了吧？他没空卖的。现在人族有个问题啊，蓝屋死光了。 你打到消耗战，你打不过这个狼的。那个群博，牛的走位还是很细的。那里福克斯的走位打得非常的完美。那又来了两个蓝屋。开，但兽族有开矿。这一波人族的部队有点多啊，火枪。嗯。狼又来了，现在有蓝屋的，直接去掉。还有没有踩？ 没蓝了呀，这个牛太高兴了。MK 非常危险，就操作硬拼啊，这个牛头应该是有踩吧？这里兽族一旦打不过这一盘就 GG 了。比较踩，有没有踩？哇，这一波扎实踩了5个火枪。一把电，牧师又死光了。牧师又没了呀，没有，但是没有蓝了，抓不了狼。 总的来讲，兽族最赚的地方是有个分矿，其实一直打得很，战损实际上五五开，现在 MK 有一发锤，要不要锤这个科多？多一片矿，科多没动。哎，这科多没操作，这被白白点死的也太神奇了吧！哇，这个火枪点掉。 那我感觉，就看福克斯分矿造了多少。如果分矿不会被点爆，补给一下，守住就可以赢。现在 MK 埋一波道具，分矿已经造好了。分矿已经造好了，福克斯早就可以回救了，就回撤了，就没必要打这么久。好，人族过来插不动，直接过来打。可以截一下福克斯先知，这一波浪漫处理的很好，没有骗，故意绕过来截兽族。打了一本 TP。
打个 TP， 但是你现在还是浪漫在右边商店，商店下边的位置造了个商店的，应该已经造好，应该是商店给一会儿给补一下蓝。下一波先卖一下基地的血量啊，人族走了，感觉人族没了呀。人族下面有商店，但是有有还有，大家都是四十人口，怎么就没了？能打的，现在不好说。现在不就是拼团战吗？现在兽族现在哇、哦，这个牛、哎、牛头没死的，可以牛死线压下去了。那现在 focus 好了，而且 focus 是没有无敌的，无敌在 MK 身上。不过是不过福克斯这一波先知很多蓝，就一直招了。一脚踩，秒一下锤先知，感觉能锤死，没有杀。哎，他不敢，没魔了吧？这样该是不是不够？下一波这 MK 可咋办嘞？这一波打完，福克斯基本上赢了。这里双矿开采了，钱多多。哎，先知逮住了先知，先知哎，这个先知，哎妈，先知先知的没钱买 TP， 先顶群补。群补顶出来了，当群补，那又可以买 TP。哎，那这波人族血崩。对，现在兽族最不差的就是钱。给给了呀！啊，这波哎，但是骑兵没带走，打在先知身上。给给了呀！人族现在只有四神枪。耗不过兽族，兽族的钱。三个火枪，一个牧师，还要再补子一次。就是被兽族用这个矿给。对啊，拿钱买药给耗死了。冰女是皮肤啊，看着兽族两个蓝瓶一个血瓶就得买到塔。冰女是个 mod， 皮肤 mod。我待会儿要改，要能不能杀先知？好，找机会，但是哎呀，先知反应能秒掉吗？先知，先知差最后一下打不到，伤害全被踩断。哎呀，又一脚完了，这两脚太快了，这两脚太猛了。MK 要死， MK, 再锤先知，锤一下反杀先知。MK 死了，先知 MK 还是要死了，先知却又跑了，升了一级。OK 了 ，OK。Почти умирает Джаянка, ай-яй-яй-яй-яй. Короче, поставил, в общем, базу, вы все видели сами, качество картинки убогое. Пишем ГГ, выходим. В общем, Фокус выигрывает первую карту Fortitude. Сейчас попробуем обнаружить все-таки игру. Если не обнаружим, пойдем к Теду, который, скорее всего, комментит это на акуле. Михаил опять кушает? Ха! Или на Евровидение уехал? Ха! Джаяночка. Гостислав, здравствуй. А, чоуи, яуи. Да-да-да. Меня заставляют регец. О, PUBG! О, это PUBG Mobile. И там скин... Что? Как звук включить? Это какой-то неправильный PUBG. Куда они падают? Что за корабль? Нифига себе тут лута. Какой у нее скинчик. Сокол бы заценил. Нифига себе. Вы видите, что он творит? Вообще тащит, чувак. Вы только посмотрите. Шок. Как лутает. Ладно. Тед, да? China number one! Так. Сейчас в эфире или нет? Во, отлично. Здесь как раз у нас не будет проблем с коннектом. Так, а там до сих пор играет...
А, тут вот какой клиент сделан интересный. Аниме-девочки, да, аниме-девочки. Друзья, всем добрый день. Разыгрываемся, разговариваемся. Ключевой матч, он будет после этого. Это Фогич против Муна. Ну и потом Лин против Colorful тоже может быть интересным. Но для тех, кто смотрит в... Так, я QR-код еще поставлю, так, вау, прекрасно. Хотя нет, не прекрасно, лучше QR-код сюда, а чатик влево унести. Сейчас, ребят, немножко продакшена, после вчерашнего позбивалось все. Чуть-чуть сюда перекроем. Оп, уже лучше, да? Сам текст чуть левее на 5 пикселей. Еще... О, и все сбил. ТГВ, привет, ТГВ. Когда сам будешь играть, скажи мне. Во. Погнали. Джаянка вместо Архмага так непривычно, но она молодец. Ну, для кого Джаяна, для кого Кристал Мейден, правильно? Вот. А почему так? Ну, можно поменять. Интересно, сама моделька вообще, бокс должен быть такой же? Почему у них в клиенте есть Джанка, мы на Деде играем? Несправедлива жизнь, непорядок. Там у них и в PUBG, видите, скины какие классные. Добавляет против Орка, кстати, кузню. Диспелит волка. Иллюзия выманивает нейтралов справа. Тут на самом деле довольно бодренько все идет. Хотел добить, не получилось. Тоже хотел добить, не получилось. Форсир хедхантеры. Опять, видите, иллюзия будет. Там сеточка может залететь куда-нибудь. В кого-нибудь пробегающего. И еще будет. Ой, тут можно вообще камень. И как блочит, смотрите. Напряг прям по максимуму. Был здоровый этот антимаг. Архмаг, ну то есть Джаянка, стала красная. А там Фарсир, между прочим, здоровый, с полной маной. Получит каким-то макаром второй. И с чайником уже серьезную угрозу будет представлять. Бастет, колбастет, пришла ко мне девочка. Давай, запрыгивай, запрыгивай, басточка. Ой, молодец. Вот. Интересно мнение стримера. Как ты думаешь, Вов будет жить? Я вообще не играл в Вов ни разу в жизни. Поэтому высказываю свое мнение авторитетное. Будет жить. Что-то ГГ уже нет, говорит Саники. Да, это 2-0. Это 2-0 с очень высокой вероятностью, потому что зажали Хумана, Форсира про это самое подкормили. И учитывая то, что в прошлой игре Фокус в лейте выиграл, я думаю, что это китайские игры ЖКХ. Это Тед, это чемпион. Чемпион мира. Блин, я его опять путаю с Флаем. Тед чемпионом не был никогда. В ЦГ, по крайней мере. Ну, один из сильнейших андедов мира. С там какого-то 2009 года владелец ресторана китайского. А, ты чё, мать? В ЦГ-то вы... Да, я перепутал сейчас опять Теда с Флаем. Тед выиграл в ЦГ в 2012, говорит Вивабия. В 2011, говорит Мопсен. Ты чего? Ты чё, как ты можешь путать? Пацаны же в чатике. 6 человек из сотни написали, что они точно помнят. И двое из них написали 2 разных года. Эх вы. Жестокие. Здрасте, Пахомыч. Здрасте. Вот. Вполне вероятно, отрежет сейчас еще Огра. Чайник использует. Пыталась Джаянка вытащить артефакт, не получилось. Получила только по лицу, опять красная.
文英皇，我问一问，你是不是从未来穿越回来的？Fly 都是威了。浪漫这一把比第一把劣势还要大，我的天哪，要命啊这个！Ничего, зато у меня есть кот, благодарный, который мне и слова не скажет плохого. Как вы можете конкурировать с моим котом? С бастетом колбастетным? А? С нубастой. Обыграл Флая в финале 2-3 на Теренасе последней катке. Ну, так-то я тоже могу погуглить. Джайна фортифицирует компанию играет. Ну... Получается так. Мне кажется, гораздо гармоничнее смотрится именно Джаянка, чем этот конь. По крайней мере, она смотрится посвежее. Торин качается потихонечку. Отлично замахивается на красную. Потому что есть хилварды. И не такие серьезные будут. Футмена поставил одного, видите, слева, другого справа. Для того, чтобы минимизировать шансы на ускользание этого командира. Товарищ командир. Я могу, у меня код слайс. Слайс. Гарри Поттер, ну я думаю, что да. Пацанов некоторых тоже надо напоминать. Вы же те местами еще эксперты. Что-то помните, что-то не помните. Ты это очень громкий? И китайцы в целом все очень громкие. Сделал потише. Вау. Сильно убавил. Причем я же слышу и себя слышу, и его слышу. На таком же уровне, как и это самое. Хватит отвлекаться на чатик, давай по делу, что это за игра. Ну слушай, если бы ты не отвлекался, то увидел бы заголовок сверху. Играет. Давай вместе. Кто играет? Fortitude. Он же романтик, он же сок, он же инфи и летяж, против фокуса, тиммейты, как можно догадаться, по ЛП, и мы даже знаем счет 0-1, а скоро будет 2-0, точнее 0-2. Почему? Потому что Ториан стоит там, где он не должен стоять. У Хумана в центре, в самом. Блин, правда, что-то в кадо убивают, то у Рена маны нет, телепортируется и фокус разваливается. Бывает. Спасибо за подробный разбор игры. Это только начало. А почему у грантов нет апгрейда, скажите мне? Потому что у него всего один грант, и он играл через хэдхантеров. Тогда возникает вопрос, зачем он делал гранта? Бежит на красную точку, но там ее... У грантов нет грейда на грейд? Да-да-да, нет этого грейда самого хорошего. Красную сейчас забирает. Фокус. И выпадает. Фигня. Боевые барабаны орков. Кадой, хэдхантер. Приз орка рифл. Ну, они приблизительно... Нет, орк побольше потерял. Орк побольше потерял в этой битве. Билд с более поздней лесопилкой. Грант сначала один, потом ХХ пошли. Одинокий Грант. Да, Бастет? Колбастетный. Так, хорошо. Крипинг идет, Fortitude идет вперед, две книги ловкости не читает, не знаю почему. Армор бы добавил своему Таурену. Молоток, МК-4. А, нет, слушайте, здесь же фокус-то
Проигрывает, если только не клэп. Смотрим на клэп. Один пошел, на второй маны хватит, на третий, скорее всего, нет. Но там сейчас будет еще... Ох, клэп на всех. Нет, тут разваливается фокус. Ну, 1-1, так 1-1. Ничего ж не поделать. Lightning Shield. Слоупочный чайник немножечко. Пурч. Присты падают. Шаманы падают. Джаянка битая. Джаянка сейчас вызовет Элема и... А, боялся, что будет чайник и стомп. Правильно боялся. Стелепортировался. 31-36. Фростахея, говорит, Таурен, бычок бежит, качается, у него все будет впереди. На лужайке битва намечается. Пойду-ка я пожую травку, лучше подумал бычок. Блин, такая рифма намечалась. Где рифма Фростахе? Соточка есть, рифмы нет. Вот, но это все ребята на разогреве. Как бы, можете не запоминать даже никнеймы. Просто ждем. Это стишок, пирожок, вло. Я только что посмотрел две битвы МК с орком. Все стояли в стане, то Урен МК убивал всех. Ага. Что? А что в конце за такое? Не дописал-то какое-то слово странное у тебя. АУЕ. Кардан. How old are you? Щегол? А, массовая атака. АУЕ. В онлайн-играх так говорят. А, неплохо. В каких-то онлайн-играх так разговаривают. Там АОЕ, да. От Area of Effect. В онлайн-играх. Запрещенная в России организация массовая атака. Вот так вот комментишь, а потом люди, не понимая аббревиатуру, начинают, а потом на них наезжать будут, что они в других играх. Ох, эти игры, да. Ну что, у нас орк разваливается, получается. Форсир окружают, убивают. Фокус пишет ГГ и выходит из игры. Через 5. Это будут самые долгие секунды. 4. О, там манк еще. Четыре с половиной. А, он клэп. О, 4.75. Да ладно! Блин. Ты чем-то очень доволен. Да не, мне кажется, что он... Что он просто болеет за орка. Опа, а форсир что пришел? Да, минус ФС, минус райфл. Таурен пятый. Джаянка почти тоже пятая. Ее могут сейчас немножечко словить, но сетки нет. Молоток. Да, давай окружим. Вместе... Надо только Гранта было подговорить, чтобы он справа подблочил. А так можно было Таурена окружить. Ну, это очень долгие 5 секунд, друзья. How to play this game. Тот, по-моему, на английский перешел. Из форсира тяжко. Даже несмотря на то, что у тебя хороший лимит есть. Клэп. Бах. Пятая джаянка. Так, ну здесь Таурен делает стомп. Джаянку жмут. Кадоим выходит. И телепорт. Почти успел еще хэдхантера забрать. Но в целом сейчас Маутон Кинг самая большая проблема. А Тед стал Тодом. Да. Один Тед, другой Тод, один француз, другой китаец. Разные расы, разный рост, разный вес. Да-да-да, следующий матч Мун Фоги. Там королева 5...
5-5 почти, королева. Так, тут же 1-1 без вариантов, я запутался. Ну, да, тут 1-1 без вариантов. Просто формально нужно завершить матч. Ты не можешь просто так взять и выйти. Тебе нужно откатать обязательно программу. Пшел. Торин хорошо затарен, ФС выходит. Привет, Пот. Да ты не сильно опоздал. Я тоже сегодня на первый матч не пришел. Соби маска. А если от лица Муна посмотрим, как тебе такое? Уя! Ссылочка у тебя такая, да? Да там, скорее всего, будут просить зарегиться, хотя я не уверен. На каком-то китайском стрим-сервисе я зареган. Да, но здесь требует. Почему он там разыгрывается? Но я думаю, это плохая будет идея. Из игры отличная графика. Опять же, рыба. Досматриваем. Пойду-ка я в кабак. На прошлой неделе они забрали... Там не зарегаться без китайского телефона. Сказали, да. Он пойдет на благое дело. Иногда им не хватает еды. А, это снова ты, рыба. Заканчивается, кажется, уже подходит к концу золотом. Ты рыбак? Он рыбак, рыба. Ладно, подождите, не надо чистить с рыбой. Пойду-ка я в кабак. Я тут не прав, конечно, не прав. У нас еще, знаете, сколько рыбы сегодня будет? Как же я кайфую от рыбы, божий день не дался. Да, рыба хорошая. Но рыба должна быть в меру. Какова мера рыбы? Почему Джайна на скине этим делом занимается маги воды? Когда с соколиком рыбачить пойдешь? Спрашивает Моисей. Моисей имеет отношение к воде. Но сейчас сложно, сложно выделить на этой неделе. На этой неделе. На этой неделе. Очень много Варкрафта. Это и хорошо, но с другой стороны, ты не можешь вставить туда какую-то рыбалку. Какой же МК вы посмотрите? 400 маны, 3 серклетки. Причем серклетку одну он явно за это самое. За... купил дополнительно. Соби маска. Фарсир сейчас 5-й будет. Но мы помним, что в этой игре побеждает Хуман. МК врывается. Клэп. Турена увидел. Молоток в Джайанку. Хороший еще один клэп. Ну правда, чайник, стомп. А что происходит-то? Фокусу, видимо, никто не сказал. О, смотрите, там все грязное. Свиток лечения вынужденный. Близзард. Ох. Ну, смотрите, орк умирает, типа, постепенно. Клэп. Да ладно. Ладно, 2 на 2. 2-0, так 2-0. МК еще сопротивляется. Да откуда у него мана? Уже достал он. Настолько урон нанес. Такое впечатление, что вообще никто не нужен этому Маутен Кингу. Джену выкупают. МК 6. Ой-ой-ой-ой-ой. Инвул. Кадой. Какая близкая игра. Это под 6 МК стратегически. Телепорт — это минус райфл. Ай-яй-яй-яй-яй. Если бы еще волки ударили и кританули по брейкеру, то могли бы и забрать. Пытается поставить базу. Справа была разведка, там Огр спит, и пион продолжает эту информацию следить за тем, чтобы никто не помешал.
打团的两个隐身狼就要你打法师的，怎么 Control Magic идет, видимо для того, чтобы с волками справляться. Почему против форсира не выучить глаз для вышек? Ну сейчас-то да, уже можно сделать. Потому что, ну до этого тебе не особо нужно. Это ведь слегка понерфленный МК, радиус чуть снизили, да? Снизили. С 400 до 350, кажется. А, это волки принесли шестой уровень. Найс. Шестой ТЦ, прям четко шестой. Святая корова, которую нельзя бить. А настолько нужно, что иногда даже сам там форсир какой-нибудь начинает убивать просто. О, волков переманил, смотрите. Побежали волки. Что там с лимита? 39, у фокуса значительно больше лимит. Да, баст. Видели бы эту благодарную морду. Здрасте, Овермайнд. О, нифига себе, иконка какая уже. Это ж последняя иконка. Вау. Наконец-то есть время посмотреть варик. Ты очень вовремя пришел, потому что вот-вот фогич будет. Какая разница, говорит, сколько лимит, если есть клэп? Там со стомпом могут быть проблемы. И с Тауреном. Не, предпоследнее. Говорит, пальто. Пираты такие. А почему, кстати, эту иконку не... Я ее не видел вообще. Ни у кого не видел. Вы с другими, что ли, были? Ручками не поставили? Пирата бобра. МК ульту взял или третий болт? Я думаю, что я все-таки ульту. Потому что ты за ультимейт во время сражения гораздо больше урон наносишь, чем за два молотка. Просто плюс 20 урона у тебя. Не говоря уже о плюсах, которые кроме... Ну что, ты больше атакуешь. Да, точно не третий молоток. Ну все, надо ультовать тогда. Какой же Таурен, смотрите! Диспл клэп. Минус все рабочие. Все-таки это 2-0, друзья. Хотя нет, брейкер еще есть. Диспла нет. Причем Архмаг, знаете с чем? С третьей аурой. Джаянг, точнее. Не, приманины не исчезают после призыва новых. Бах, клэп. Минус все рабочие. Что там ругается? Минус тролль. Элементаль терроризирует рабочих. Восстановил ману. Ой, сзади шестой урен подбегает. Мана реген. Молоток. Надо отступать, чтобы двоих... Бедный Архмаг, бедная Джаянг. Тыкают в нее. У нее ничего не остается, к сожалению. Таурена убивает, но там ульта. Минус Архмаг. За Казмодан. Ну, поздновато за Казмодан. Уже здоровья не осталось. Хотя Таурену инвул передают. Но! МК ждет молотка в Таурена, пытается добить. Перебивает лечение, сетка. Молоток. Баш. Какой баш? Нет баша.
7-й.哎，没事，无所谓，无所谓。你去年不很牛逼啊？变大了牛逼，是我一个也能吃。молоток, а, что? Почти, почти выкрутился Fortitude. Вот это игра. ГГ. 2-0 фокус.